На конкурс дети читают стихи. Артем Травков, 6 лет, город Омск. Героям победы спасибо. Ольга Маслова. Спасибо героям, спасибо солдатам, что вилы долили, когда в 45-м вы кровью и потом добыли победу. Вы молоды были, сейчас уже деды. Вы эту победу а век не забудем, пусть милое солнце светило всем людям. Пусть радость и счастье живет на планете. Мир очень нужен и взрослым, и детям.